Белоруска держит 40 кошек и планирует завести еще. То, что она построила дома, шокировало соседей. Людмила живет в частном доме. 10 лет подбирает бездомных кошек. Сейчас их 40. Проблема была с местом для сна. Кошки дрались за картонные коробки. Людмила купила 24 строительных ящика для инструмента. Поставила друг на друга в 3 яруса. Получилась стена из кошачьих квартир. Кошки сразу заняли все ящики. Сидят там постоянно. Выходят только есть. Возвращаются, боятся места потерять. Некоторые любят нижний ярус, некоторые верхний. Людмила посчитала. 24 ящика на 40 кошек. Не хватает. Купила еще 20. Поставила вторую стену из ящиков напротив первой. Теперь у каждой кошки свой ящик. Людмила написала номера маркером. Кошки запомнили, где чей. Не путают. Соседи заходят смотреть. Говорят, самое странное жилье для кошек в Беларуси. Людмила планирует взять еще 10 кошек. Завели бы себе кошку.